Запах банного мыла. Запах банного мыла. Когда мама меня пятилетнего мыла. Он витал над страной. Он в столетие вплетался. Он в подкорку мою, словно в губку, впитался. Не забуду вовек, как в предутренний рань мы шагали с отцом в Сатуновский бань, где уравнивал в раз дохляка и громилу запах веника и запах банного мыла. Этот запах пронзительный, только не смейтесь. Запах детства, где все мы глупы и бессмертны. Угловатый, как запах солдатской шинели, для меня навсегда он нежнее шинели. Мир сегодня иной, иная планета. Мыло банное есть, а вот запах нет. Демократия есть, есть чернуха, порнуха, бань навалом, но в них нету банного духа. Я живу без него, не живу, доживаю. И судьбы гобелен, как могу, доживаю. Он бесспорно хорош, он талантливо выткан, в нем любви запоздалый, ярчайший. Нитка, в нем все так соразмерно, так разумно на месте. Запах банного мыла был бы в нем неуместен. Не пророчу, что будет, не забуду, что было. В центре грозного века запах банного мыла. И меня поутру мама юная будет. Впереди все, что...